Здравствуйте. Здравствуйте. Вы тоже плакать будете? Думаю, что нет. Вы с дочкой? Да? Вы вместе будете? Вы, вы будете говорить, да? Я буду говорить, но она еще не принимает. Я только надеюсь, что она будет принимать тоже. Ну, вы станьте чуть да. подальше, наверное, да, Андрей? Нормально, нормально. Нормально. Я приехала с Венецкой области. Вот зовут? Меня зовут Оксана Айоля. Mm. Фалинси. Меня признали папиллому грудной железы. Мне сказали прооперировать, но я не оперилась, я очень боялась. Я только до операционно и мне плохо стало Меня отправляли домой. Потом уже прошло полтора года, у меня увеличились, начали резко расти лимфузлы, потому что эта папиллома, она была не злокачественной, но она мгновенно могла перейти в любую минуту в рак. И у меня было пять лимфузлов под похвой. Очень начала Палить меня плечом, рука легкая наша, поясница мне болела. Я не могла ни воды принести, ничего. Дети плакали. Но я случайно по телевизору увидела, ну случайно, потому что это Бог дал, потому что Бог есть на свете. Что я увидела в рекламе, что Гарик Саркисович будет при него передача, И я посмотрела, записала, но ведь ли сколько людей и с какими диагнозами восстановилась и сколько вернулась к нормальной жизни. муж мой позвонил, записал, я до него говорю, что едь, бери, он взял. И я приняла курс, 30 дней прошло, мне легче. Боли начали утихать. были такие, ну, но ну, не сильные были, но такие, ну, ноющие, но тут такие. О, на на 70-й день уже я начала понимать, у меня рука перестала болеть. А в конце курса, вот, вот я приехала, то у меня лимфозлов нет, них нет. И вот я поехала, вот же у меня были лимфоузлы, то мне мали полностью грудь с этими лимфозлами, Это уже пошли мне тостаз, Вот, и вот и меня рассосались.